Здравствуйте, я Светлана, и это мой видеодневник. Сегодня у нас немножечко такой влоговый ролик. Поделюсь с вами своими мыслями. Покажу вам наш костер. Ну и обо всем понемножечку. Смотрите, будет интересно. А еще я вас попрошу не забыть поставить лайк, написать комментарий. И тех, кто не подписан на мой канал, подписывайтесь, потому что впереди нас ждет еще много-много всяких разных интересных роликов обо всем, что происходит со мной, о моем хозяйстве, ну и обо всем понемножку. А как анонс хочу еще сказать, что я уже к новогодним праздникам готовлю опять, как в прошлом году. У меня было несколько роликов, где я готовила разные интересные блюда, которые можно приготовить, ну, как на праздничный стол, так и в повседневной жизни, наверное. Потому что и в будние дни иногда хочется что-то вкусного поесть, а не простых макарошков. Поэтому подписывайтесь, жмите на колокольчик и оставайтесь со мной. Жила-была у меня во дворе Пушинка, вот эта серая кошка. И тут материализовался вот этот рыжий субъект. То ли кошка, то ли кот, я не знаю, но наглючий страх. Видите, он ей есть даже не дает. Скорее всего, это домашнее животное. Ну, я не знаю, кто это, кошка или кот. Потому что, во-первых, чистый, гладкий, ручной. Рук не боится вообще. Около ног трется, все. Но еду себе добывать не умеет. Ни мышей не ловит, ничего. И вот надо мне здесь такое счастье, как вы думаете? А у нас постоянно такая песня, что мне вот через этот забор постоянно подкидывают кошек. Это вот все кошки, наверное, что есть у нас и были когда-либо, они все у нас вот так вот появлялись из ниоткуда. Вон что, лапы аж пытается отогнать ее. Они все у нас практически появляются из ниоткуда. Какие-то добрые люди взяли, поигрались, пожил у них котик дома. Ну, а потом просто так на улицу выгнать жалко, они берут и через забор мне перекидывают. Как мне здесь одна женщина сказала, ну, у тебя же хозяйство, ты прокормишь всех. Я хозяйство-то держу только для того, чтобы их кошек, собак кормить, которых они выбрасывают. Больше мне хозяйство, собственно, ни для чего и не надо. Ну, просто злая я на таких людей, которые заводят животных, а потом выбрасывают. Ну, действительно злая. Прежде чем завести животное, подумай 150 раз, нужно оно тебе или нет. Это уже просто такой вот, знаете, крик души. Потому что каждый год, вот с наступлением холодов, у нас обязательно кто-нибудь здесь появляется. Вот у нас здесь этот забор. Он глухой относительно. Ну вот люди через проулок идут, типа их никто не видит. Втихаря через забор кинули и быстро-быстро сбежали. Вроде как доброе дело сделал. Он же не выбросил просто так на улицу на произвол судьбы животное. Он же его пристроил, так сказать. Ребята, кто забыл к Новому году подарок купить? Следочки. Вот осталось 3 пары. Это вот 38-й, а это вот 2 пары уже, наверное, даже на 39-й, они большие. Вот это даже, наверное, на 40-й уже.
большие слитки. Это на 39, а это на 40 размер. А это на 38. Заказывайте, номер в WhatsApp оставлю. Пишите. Договоримся. 150 рублей такие следочки стоят. Вот он. Сидит на солнышке. Ну, у тебя же, говорит, Свет, молоко есть, ты же прокормишь. Ну, молоко-то молоком. Но молоко-то у меня, опять же, не круглый год. Вот сейчас она уже у меня практически бросает доиться. 3 месяца, как минимум, я буду без молока, а то и больше. И что, он будет питаться у меня свежим воздухом? Мне кормить его нечем. Пушинка, она сама себя кормит. Она и мышей, и крыс ловит. Она себя кормит сама. А вот это вот так и будет орать, бегать за всеми. Ну, хоть сейчас вот маленечко успел. Алексей начал здесь вот сжигать. Говорит, в самом начале был костер высокий. А сейчас уже остаточки сгорают. Ну, потому что вся осень у нас такая дождливая была, все сырое было, невозможно было сжечь мусор. А с огорода вот натаскали там всякий хлам. Там и от деревьев обрезки, и поросли, ну, все тут было. И трава, сорняки было. А это вот уже здесь вот, потому что палки остались, которые тоже полугнилые. Куда их девать? Только сжигать. Потому что в контейнер такие вещи выбрасывать нельзя. Теоретически можно. Ну нет, в контейнеры только бытовые отходы можно выбрасывать. А это что, не бытовые отходы? Нет, это стройматериалы уже считается. Какие деревья, стройматериалы? А деревья это вообще, и вот трава, это вообще, как это считается? Ой, я даже не знаю, как это считается. Отходы садового, огородного. Ну вот и фиг, а по регламенту их как утилизировать надо? Есть в этом какие-то статьи, законы, что тут хотя бы такое? Да бог его знает, я вот не знаю этих законов. Или кошка бросила котят? Ну так-то да. Новых делают. Ну так-то да. Вот. Не знаю, что мне там прислали, какую-то бумажку вот эту с администрации. В понедельник буду звонить, узнавать по поводу чего они там мне назначили какое-то разбирательство. Заседание. В Саратов ехать я не могу, потому что мне бабнину не с кем оставлять. Я туда уедешь, это на весь день. А на весь день я ее бросать не могу. А Алеша работает у меня в будние дни. Это вот сегодня выходной, вот он дома. Смотри, припалишься. Бежала. Да ладно. Что, припалился? Нет? Ну, брось, ты припалил себе. Ну вот и все, догорает наш костерок. И мы постояли, погрелись с Алешей. Да, Алеш? Жрать хочу. Сейчас пойдем есть. Там у нас оливьешка есть. Вкусненько. Сейчас там мы придем, оливьешечки.
и будет ништяк.